Меня зовут Зире, я пою, я продвигаю фем-повестку в своем искусстве и также являюсь гражданской активисткой. На самом деле политика – это штука, которая касается каждого из нас. Дело в другом. Дело в том, что мы сейчас с каждым днем все больше и больше начинаем осознавать, что это напрямую нас касается, потому что если бы все было хорошо, мы бы не замечали ничего, что там происходит. Но из-за того, что все плохо, и оно делает наши границы все уже, и мы прям на себе ощущаем, особенно во время первой волны пандемии, мы ощутили на себе, что это нас еще как касается. На самом деле женщины могут делать, во-первых, ровно столько, сколько и мужчины, во-вторых, продвигать больше женскую повестку, связанную с проблемами, с которыми сталкиваются женщины, такие как алакачу, домогательство, домашнее насилие и так далее. Поэтому в политике нужно больше женщин, чем мы сейчас имеем. А что женщины могут делать для политики? Это голосовать за кандидатов, у которых в программе более-менее, скажем, представлена повестка именно женская, именно повестка, связанная с проблемами, с которыми сталкиваются женщины. Я думаю, разница была бы большая, если бы я была мужчиной, начиная от того, как бы я себя вела на улице и как намного свободнее я бы себя чувствовала и так далее, да, и заканчивая более масштабными вещами, как, например, какие-то привилегии в работе и так далее. Но, знаете, я не хотела бы много думать о том, что бы было, если бы я была мужчиной. Я не хочу быть мужчиной. Я довольна тем, что я родилась женщиной, потому что именно женщины, нужно быть женщиной, чтобы осознавать вот именно те проблемы, которые я сейчас освещаю. Я бы очень много всего хотела изменить, думая о девочках, девушках и женщинах Кыргызстана, но если говорить то, что связано с политикой, то мне бы очень сильно хотелось, чтобы разговоры например, разговоры о семейном насилии не только состоялись, но и не подавлялись со стороны государства. Сейчас мы это можем наблюдать. То есть, как бы, там не то, чтобы люди не заинтересованы в этих проблемах, они подавляют людей, которые заинтересованы, чтобы эти проблемы решать. То есть, вот это надо менять. И надо менять отношение ко всему этому. Вот. И я бы хотела, чтобы девочки Кыргызстана были свободными, чтобы их потенциал не ограничивался. И тогда Кыргызстан, я убеждена в том, что Кыргызстан минимум в 2 раза станет лучше, чем он есть. Друзья, пожалуйста, не пренебрегайте своим голосом, особенно если вы женщина, потому что этот голос для нас дался с превеликим трудом. И я очень сильно вас прошу пройти в ближайший участок, проголосовать, а прежде чем проголосовать, изучить программы кандидатов и выбрать оптимальный лично для вас вариант. Пожалуйста, обязательно голосуйте и не продавайте свой голос.